Татьяна Щелкина. Поприветствуем, пожалуйста. Крыков Виктор Вена. Поприветствуем наших конкурсантов. Светлана Драгоцкая, Вязьма. Ежикова Алевтина, Севастополь. Сергей Кривонос, Сватово. Юрченко Анатолий, Кировоград. Ёмина Машка, Гатчина. Сергей Ерофимцев, Яромирцев, извините. Шуханкова Марина, Новополоц. Петрушенко Владимир, Рубежная. Сучкова Александра, так была уж. Смирнова Нина, Калуга. Наговицын Вадим, Калуга. Пожалуйста, друзья, начинайте, порядок вы знаете. Удачи вам, поаплодируем. Татьяна Славинова, город Щелкино. Я ребенок войны. На восьмом это десятке ребенок. Нас учили не ныть и не клянчить у мамы конфет. Я ребенок войны, и ее ощущала с пеленок. Нас спасали солдаты, сажая на грязный лафет. Нам дарили путевку, с которой живем и поныне, прикрывая подушкой, когда начинался налет. Вместо черного небо так редко мы видели синим. Мы не знали о детях, ушедших под ладожский лед. Малыши мы, конечно, и сводок читать не умели, просто верили взрослым, что фрицы получат сполна. Со стола лишние крошки просить никогда мы не смели, потому что война, ох, долгая эта война. Но потом, наконец, над широкой Москвой рекою расплескался салют, как пророчили детские сны. Я стояла, ребенка войны, и махала рукою всем на свете от счастья, что, слышите, нету войны.